Скрипит ламинат? Знакомая ситуация. Причин может быть несколько. Неровность основания. Если под покрытием неровная поверхность, скрип ламината появится в 98% случаев. Выбор подложки под ламинат. Некоторые думают, что выбрав подложку потолще под основание, ламинат не будет скрипеть, но это не так, так как толщина сделает только хуже. Неграмотный монтаж покрытия. Тщательно изучите технологию укладки, либо укладку доверьте профессионалам. Маленький зазор между стеной и покрытием. Температурный шов должен составлять 7-10 мм. Некачественный продукт. Не стоит экономить и брать низкокачественные материалы, которые в дальнейшем составят много хлопот. За грамотной консультацией и высококачественной продукцией приходите в Гранд Пол, Захарова 26. Блин, я увела.